Начинаю видеообзор ремонта квартиры в городе Сочи. Квартиру, как вы если смотрели первые обзоры, мы купили в Министерстве Озерах. Что и как и почему, посмотрите, я маленько вкратце там рассказал. Значит, квартиру мы взяли в предчистовой отделке, то есть штукатурные работы все сделаны, надо сказать, неплохо сделаны, полы все залиты, то есть я значит, будущую уверен пригласить специалистов, которые здесь проводят ремонты в городе Сочи, что мне в ванной комнате в первую очередь надо ванную сделать, установить двери. Значит, первые специалисты, которые пришли, и за частичную работу, они попросили у меня 260 тысяч. Я обсудил, что это, за что и как. Вторые пришли специалисты вообще там что-то за 400 тысяч. Маленько понимая в строительстве, я понимаю, что тут полы ровные, заливать не надо. Они мне говорили, что надо полы все скрывать, заливать. Смысла не вижу. Стены тоже они нам предлагали штукатурить, шпаклевать. Если делать под покраску, естественно, их надо зашпаклевать, кое-где, может быть, и выровнять. Но мы решили, что нам под покраску не надо. Мы сделаем обои. А под обои стены вроде как, нормально, будем так говорить. Не скажу, что может идеально, я их по уровню не пробрасывал. Но перед наклейкой обоев нужно, естественно, прочекать, либо прогрунтовать, чтобы был белый фон, чтобы под обоями не просвечивали темные пятна. Также по электропроводке я купил частичное оборудование и решил сам делать. То есть у меня первое образование техник-электрик и маленько понимаю толк в электричестве. То есть здесь ничего сложного нет. Начал уже штробить, но надо сказать, стены здесь монолитные, не кирпичные, залитые, и дырочки поддаются с трудом. Отверстие. Да, отверстие, штробить, потом тут. Как-то так, первый день моего ремонта. Будем, потом подведем итог. Надо было мастеров приглашать или можно все-таки справиться своими силами. Будем записывать очень подробно наши расходы и скажем потом, что мы сэкономили или наоборот сэкономили бы с мастерами. В общем... Да, судя по тому, какие цены здесь заламывают, что экономия, если бы наняли, не получилось. На этом буду закругляться. Смотрите следующий обзор, как продвигается ремонт в квартире.